Что там, Маш? Что у тебя там? То моя мышь. Часом забираю ее за собой. Это моя мышь. Иногда я беру ее с собой. Мышь жартуешь. Мышь, ты шутишь? Но, але это такая милая мышка домова Ну, это такая милая домашняя мышка. Мам тоже в дому щура и хомика. У меня также дома есть крыса и хомяк. Nie znoszę myszy i szczurów są okropne. Ja nie przenoszę myszy i krys. Oni odwracilne. Ja uwielbiam zwierzęta. Ja obażę żywotnych. Wiesz, że od października będę studiować weterynarię? Ты знаешь, я с октября буду изучать ветеринарию. Супер! Гратуляция! То, может, и повишь, что долго моему коту? Супер! Поздравляю! Тогда, может, ты мне скажешь, что беспокоит моего кота? Od tygodnia śpi na kanapie i nic nie robi. On już tydzień spit na dywanie i nic nie robi. Może powinnaś go mniej karmić? Może ty должна его меньше karmić? Szczerze mówiąc, Nigdy nie miałem kota. Ciesno говоря, u mnie nigdy nie było kota. Mój brat ma alergię. U mojego brata alergia. Ale w weekendy chodzę do schroniska i tam opiekuję się psami. No po wychodnym ja chodzę w i tam ugarzewuję za sobakami. Chyba naprawdę to lubisz? Pachorze, ty i wprawdu to lubisz. Kiedy ja zajmuję się zwierzętami, to zawsze mam jakieś problemy. Когда я занимаюсь животными, то всегда имею какие-то проблемы. Например, Например. Когда-то у меня были рыбки, но все сдохли. Мялам теж канарка, АЛЕ съедал его кот. У меня была также канарейка, но ее съел кот. А швинка морская. А морская свинка. Хорошо, не кончишь этой истории. Ладно, не заканчивай уже эту историю. Хиба не машь доброй руки до животных. Похоже, ты не создана для животных. ⁇ не мам, денег. Я бедный, как мышь мышь. У меня нет денег. Я беден, как церковная мышь. Ona zawsze jest zbyt pewna siebie i chodzi dumna jak paw. Ona всегда слишком уверена w siebie i chodzi gorde, jak pawlin. Ta dziewczyna to głupia gęś. Nic nie wie o życiu. Эта девушка глупая гусыня. Она ничего не знает о жизни. Забрал я кота, которого znalazл на улице. Я взял кота, которого нашел на улице. Забрал я który leżał na stole. Ja zabrał ruchkę, która leżała na stole. To ten królik, któremu daję jedzenie. Это тот кролик, которого я кормлю. То есть тен канарек, о котором ти оповядал Это та канарейка, о которой я тебе рассказывал.